есть некоторые нюансы, которые всегда сопутствуют выбору спортивных тормозных колодок. Во-первых, есть составы, которые эпично скрипят, на которых никогда невозможно ездить в городе без берушей. Ну, у меня был такой опыт, это были колодки Hawk HP+, и они тормозили так, что я частенько тормозил в пробках ручником. Это действительно было... Чтобы не слышать скрип. Нет, это был кошмарный скрип, да, это было очень-очень сильно. Надо понимать несколько вещей. Во-первых, скрип не всегда зависит от колодок, далеко не всегда. В том числе он зависит от правильно обслуженных суппортов, от дисков, ну и от большого количества, в том числе даже от подвески местами. Чтобы был минимальный шанс по скрипу с этими колодками, можно использовать, во-первых, противоскрипные пластины и прочую историю, которая продается отдельно, или можете поставить со старых колодок. Это, возможно, может частично помочь. И в любом случае надо быть готовым, что на низкой-низкой скорости во дворе они могут чуть-чуть поскрипывать. Это абсолютная норма для спортивных составов. Просто есть, опять же, составы у того же Эндлиса, которые тормозят всегда супер громко. И, ну, поскольку это действительно гоночный состав, это окей, это нормально. Но люди покупают его в город и не всегда к этому готовы. Ну, просто морально. Поэтому, я думаю, ты успел уже покататься и понять то, что ну, во дворе тебя может быть чуть-чуть слышно, Да, во но дворе немного слышно. это именно поскрипывание все-таки, а не какой-то скрип. А есть колодки, которые скрипят так, то, что тебя слышит весь двор, и на тебя скидывают раковину из окна, потому что это действительно невыносимо. Это злее, чем какой-то агрессивный прямоток под окнами. Да, пожалуй, так. Действительно, скрип есть. Он, скажу так, он не раздражающий, это правда. Он имеет место быть, и надо просто, да, наверное, морально быть готовым к тому, что ставишь эффективные спортивные колодки. Ну, нормально, они пусть чуть-чуть поскрипывают. Что мы получаем, когда у нас колодки скрипят? Мы получаем действительно крутое, эффективное торможение, очень близко к топовым версиям BMW. Ровные дороги,